Доброе утро, Гутен Морген. Всем тем, кто находится по ту сторону экрана, мы продолжаем нашу программу. Итак, наш сегодняшний хит-парад звезд, которые любезно согласились это утро встретить вместе с нами. Следующий гость. Встречайте, Светлана Лобода. Доброе, доброе утро, Света. Доброе спасибо. Доброе. Мы тебя ждали очень давно, на самом деле. Да, сегодня в все в вообще. вообще. Вообще долго. И, ну, я понимаю, почему. Я понимаю, насколько тяжело приехать. Тебе лично к нам Житомира. в столь ранний час. Да, поэтому спасибо огромное. Mm. <laughs> нам Нет, приятно. Житомира, я бы сказала так, за городом. Живем мы за городом, добираемся очень тяжело, потому что в городе максимальное движение, Виктория об этом знает. Вот, но ничего, самое главное, что мы здесь и сегодня с вами. Свет, все мы и зрители Гутен Морген в ожидании твоего лайф шоу под названием «Начало» мы уже разыгрываем билеты. Расскажи, почему «Начало»? Ты а... уже артист с таким стажем, Викуленька, у меня пару лет назад появилась песня под названием «Начало». Uh -huh. «Начало нового дня», которую мы, с которой мы стартуем, с которой мы начинаем наш концерт. В этом шоу будет много сюрпризов, будут живые музыканты. Мы декорируем Кристалл Холл под наш концерт, под определенную историю, которую мы себе придумали. Мы завозим светодиодные экраны, огромное количество света, огромное количество звука, 15 человек на сцене, 15 композиций на протяжении вечера, ну и много-много всего. -много света, твой будет режиссер, звукорежиссер? Да. Это ты очень радует. Ты хотел Спасибо. предложить. Не, не, не. Просто, а, просто, просто у меня звук есть вопросы. Да, да? А? Претензии некоторые. Не всегда. Я... Ну, ладно, хорошо. Я, в принципе, для себя получил то, что я хотел. Я, я теперь готов это слушать. Свет, еще такой: вот. ты артист, который, в принципе, ну, никогда не боялась разрушать какие-то стереотипы. Сейчас мы все видим плакаты по городу, но тебя, вот если бы не крупная надпись Лобода, то в принципе сложно идентифицировать тебя как артиста там. Какие эксперименты, чего ожидать вот от этой новой программы? Сложно, потому эксперименты что в музыке. не похожи? Да, что, да, да, ты другая, ты опять другая. В принципе, зритель к этому уже привык, что ты меняешься регулярно, но все-таки связано это еще с какими-то изменениями в музыке. Ты побывала в Америке, может быть, ты что-то оттуда привезла? В начале творческой деятельности я... Страшно, боялась быть не похожей на себя. Mm -hmm. Мне казалось, что артист должен быть всегда э, в определенном образе, и он должен быть очень узнаваем. Сейчас я думаю, что э, мы достигли наконец такого уровня, когда можно позволить себе быть в любых образах, в любых апостасиях, в очках, без, с, э, с паранжой на лице, и это абсолютно не имеет значения на то, чем мы занимаемся, и на то, что мы несем. У Свет. нас есть телефонный звонок. Наши зрители уже буквально обрывают телефон. Давай примем звонок, он явно тебе нет. адресован. Алло, Гутен Морген вам. Гутен Морген. Доброе, Доброе утро. утро. Как вас зовут? Представьте, пожалуйста. Меня зовут Аня. Очень, Очень приятно. Ваш вопрос. Спросить, да, хотела бы спросить... Э, с чем связано начало, название начала? Начало чего? Ну, вот вы немножко прослушали, потому что как раз мы только что об этом говорили, о том, что а, почему начало? Потому что есть песня, которая так и называется начало нового дня, и с нее начинается наш концерт. И именно поэтому вот начало очень емкое название для концерта. Для... Безусловно, это новый этап. Нельзя сказать, что а, то, чем я занимаюсь, и то каждый раз, когда мы ставим перед собой определенные цели, это не является какой-то новой новой историей. Для нас это новая история, потому что в коллективе новые люди, потому что будут использованы. А, новые какие-то элементы шоу, потому что будет много новых песен, которые, я очень надеюсь, войдут в альбом осенью 2012 года. Мы планировали выпустить его очень давно, но, скорее всего, вот этот момент уже настал. Спасибо большое за вопрос. Спасибо. Спасибо. Ну, в самом деле, знаешь, один классик сказал, что вообще начать все сначала, это большая роскошь, и не каждому она дается. Я так понимаю, что у Светы не только песня начала. У а меня может это быть... ежедневно происходит. Так ты просто так. шикарно живешь на самом деле, Свет. Я очень счастливая человек. Слушай, буквально вчера вечером уже на ночь глядишь, попадается мне в интернете статья. Светлане Лободе стыдно за свое... Прошлое. Как ты думаешь, за что ты стыдно, объединя стыдно, стыдно, по мнению журналистов? Mm -hmm. Я тебе дам варианты ответов: за то, что она деньги, которые давали на завтраки, тратила на сигареты. За то, что она торговала ючугами в Польше. света, кстати. И третий. Ну я шучу. И третий вариант. Это а... вариант журналистов. Ты угадаешь, о чем они Это говорят? Это была пресс-конференция Комсомольская правда, и мне спросили, нравились вообще ли я себе вот в прошлом. Я человек, который всегда стремлюсь к чему-то новому, мы об этом уже говорили. И я человек, который всегда у... стараюсь совершенствоваться. Почему? Потому что мне кажется, что артист, он, он, он просто обязан стоять на месте, он обязан быть в поиске. Мне кажется, что очень многое зависит от того у артиста. Кто находится с ним рядом, то, какие люди и в какую сторону его направляют, то, какая среда с ним вот вместе двигается, да, в путь дорогу дальнюю. Кстати, сегодня среда действительно. В начале, в начале моего пути, я думаю, что был выбран очень легкий способ для продвижения артистов на Лобода. Я об этом как раз вот отвечала. И, видимо, с этого взяли определенные да, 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 да. фразы, выбр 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 выброшенные из контекста, Шортики и оставили короткие, там, бикини, короткие шорты, бикини. короткое платье. Все то, что привлекает внимание, все то, что в лоб. Сейчас я думаю, что как и после как и у каждой женщины после большого события в жизни, многое видоизменяется. Многое хочется абсолютно конфисковать, о многом хочется не помнить, и многое хочется переделать. Большие я думаю, события, что... кстати. Я... Понятно. <laughs> у меня, кстати, друг по этому поводу... годик да, отмечу. Год, год исполняется сын, сыну моего друга, и, и, он говорит, я говорю, как твои дела? Он говорит, ты знаешь, женщина, на которой ты женишься, и женщина, которая рожает и приносит ребенка, это два разных человека. Вот видите, как интересно жить с такими женщинами. Сейчас Наверное, вопрос у нас будет следующий от нашего телезрителя, кстати, mm -hmm. по этому поводу. Я так подозреваю. Mm -hmm. Алло, здравствуйте, доброе утро. Доброе утро. Алло, Моргин. Uh, у меня поздравление для Светланы. Год назад, 9 апреля, она стала мамой, Свет, я вас поздравляю. Это так чудесно и прекрасно. Спасибо. Вот, и у меня такой вот вопрос. У меня как бы тоже маленькая дочь. Вы э, в одном из интервью сообщили о том, что вы собираетесь на годик ее постричь э, постри и побрить на лысо. Mm -hmm. Расскажите, пожалуйста, вот как это было, как вы отмечали год, были ли какие-то особые традиции, может быть, соблюдены? Я вам открою секрет. Виктория Батуи – это моя давняшняя подруга. Мы с ней очень много прошли вместе. И она присутствовала на дне рождения у моего ребенка, потому что мы очень-очень сильно дружим. И вы знаете, я вас разочарую, может быть, порадую пока, но э, стрижки не произошло. Почему? Потому что гости стали против. Сказали, что в день рождения ребенка нельзя этим заниматься. И даже бабушки мои, которые всегда говорили о том, что традиции нельзя нарушать, они приняли решение, что в такой праздник, такую красивую девчонку. Все-таки пока не будем стричь, оставим это на позже, но я Почему, почему вот стрижка необходима для маленького ребенка? Почему наша семья так считает? Потому что эм, ребенок, когда рождается, он рождается с определенной информацией. Эта информация находится в волосах. И для того, чтобы обнулить все, что было до, и для того, чтобы вот маленькому э, ребенку, маль, маленькому человеку дать жизнь, нужно просто его чиркать и привести в порядок. То есть, когда женщины ссорятся, и одна другой говорит, я тебе вырву волосы, она просто хочет стереть информацию, Конечно. Свет, ну, по-моему, достойный вопрос, да, мы можем девушке подарить билет на концерт. Да, да. Если вы еще с нами на связи, вы счастливая обладательница билета на лайв-шоу «Лободы. Начало», которое, кстати, состоится уже совсем скоро, 12 апреля, это, это завтра. завтра, в четверг в 20.00 в Кристалл Холле. Это была новость для Светы Лободы тоже, в том числе, я думаю, еще ее удивить можно. Света, дальше у нас клип. О, боже, мой. Давай посмотрим, потом вернемся. Светлана Лобода. Доброе утро всем, всем, кто только что к нам присоединился. Я напоминаю, что у нас в гостях сегодня Светлана Лобода. И мы говорим о концерте, который состоится завтра. И всех мы вас приглашаем. Света, что будет завтра на концерте, чего ожидать? Говорят, там будут сюрпризы, которых тебя еще никто не ожидал. Что именно? Ну, одно из самых главных событий для меня, наверное, это то, что последние два месяца я посвящаю себя урокам игры на гитаре, на электрогитаре. У меня в жизни вообще связано все с людьми, которые меня обучают, очень, очень определенные события. Я такой человек, который абсолютно зависит от отношения к человеку, который с ним занимается. Если же мне он не симпатичен, а он, даже несмотря на то, что он хороший преподаватель, хороший технарь, я никогда не смогу с ним заниматься, потому что мне с ним должно быть комфортно. И вот э, с игрой на гитаре эта история была очень долгая. Я два года пытаюсь найти себе преподавателя, который мог бы меня научить. Я сразу же смотрю на твой маникюр. У, я... У меня его нет. Ну, У меня... Вот теперь маникюр есть, но очень маленькие ногти. То есть, на самом деле, когда зрители завтра на концерте увидят Светлану Лобаду с гитарой на порывах, то это, значит, можно верить, что это будет не просто так, для красоты. Но вы не просто будете верить, вы услышите это. Это будет слышно, это будет живой звук, конечно. Это будут живые музыканты. На сцене живые музыканты. Это будет все, все живем будет Слушай, а не связано вот это все твоя игра на гитаре, электрогитаре, да, правильно? Да, конечно. С тем, Гипсом. <связать> Гибсон? Гибсон да мне подарили себе. на днях. <связать> Гибсон, зашлите деньги за рекламу, пожалуйста. <связать> а, не, не связано ли это с тем, что в скором времени мы услышим Светлана Лобода как бренд какой-то рок-музыки? Ну, вы понимаете, дело в том, что когда ты а, свою музыку а, переделываешь с помощью музыкантов, она всегда видоизменяется. И вот сейчас все то звучание, которое было в аранжировках, оно имеет немножко другую окраску. Сейчас это все звучит более рокешно, нежели попсово. И, безусловно, нам это не может не нравиться, потому что живой звук всегда есть большой плюс для артиста. Когда ты выступаешь просто с хореографами, там, с танцорами, да, это выглядит совсем... Иначе, а когда сзади тебя мощно играют барабаны, сумасшедший гитарист бас гитарист, бас-гитаристская женщина огромная, с, такая с бешеными глазами, с воинственным взглядом, и невероятно красивый гитарист, который своей шевелюрой замахивается, и все женщины падают в обморок, конечно, это... Oh, круто. Yo, я не пойду. Опасно, ты подальше станешь, ты подальше станешь. Старые хиты, можно я последний просто для себя хочу выяснить? Старые хиты ты тоже будешь переигрывать, давать новое звучание или оставишь? Потому что здесь опасность есть. практически все в ремейках. То есть все будет новое. Старого звука не останется вообще. И я вам скажу, что это большая наша заслуга, потому что мы этому посвятили четыре месяца своей жизни. Для того, чтобы все переделать и для того, чтобы все звучало иначе. Но здесь вот мы уже обсуждали эту тему, что публика, знаешь, вот если я вот вырос под вот новый поворот, то я хочу, чтобы они машина времени играла бы вот именно так. Вот и вот с той лажей, где он там киксанул чуть-чуть на, на третьей струне, вот именно так, чтобы они сыграли. Именно с этой лажей. Вот тогда я ее люблю. Когда они ее играют, начинают там технарить, то вот здесь уже как-то, ну. Ну, вы говорите о импровизациях, а я говорю о новом звучании, о новом, саунде у нас есть большое преимущество в нашей команды. У нас очень мощная энергетика. И поэтому любой звук, поверьте, вы воспримите. Но целовался-то я и любил женщину именно под эту аранжировку. Понимаешь, когда ты мне дашь новую, я, я задумаю. да, но вы не видели артиста, вы при этом слушали его. Когда вы его видите, вы получаете совсем другой заряд. Нет, то, что концерт, это, ты знаешь, на Поплавского идут люди, случайно попадают и выходят фанатами. Так что живой концерт, это никуда не денется. При том, что артист, между прочим, который в принципе, без фонограммы не выходил на сцену никогда. Большую <связано> артист, я <тебе> хочу сказать. <связано> У нас есть телефонный звоночек, звоночек, и давайте да. послушаем нашего гостя. Алло, Алло здравствуйте. Гутен Алло, Гутен Морген. доброе утро. Как вас зовут? Представьтесь, пожалуйста. Елена зовут. Очень красивое имя. Лена, ваш вопрос? Я вот хотела спросить, скажите, пожалуйста, вот вы были в да, а какая вот можно так сказать, мы читали здесь мы с, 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 с остальных, э, или групп. Э, я правильно вас понял, что вы, э, вас, интересует, будет Возможный ли Светлана Лобода с кем-то в дуэте петь? Да, да, да. А На концерте или вообще? Э, вообще, вот вы были М в Америке, да? Вот я не, а, а, а поняла, поняла. Да, да, мечты, да, может поняла, быть, какие-то, да. А, я, я реалист. Я четко понимаю, что для меня, для того, чтобы спеть с кем-то в дуэте, это требует больших усилий. В моей жизни было два дуэта. Это первые бай песни Bioside с моим близким другом Диджеем Битиком. И то, что он является другом, это очень о многом говорило в тот момент, потому что иначе я думаю, что мы бы не смогли сделать очень хороший продукт. Что касается сердца бьется и макса Барских, это была просьба Алана Бадоева, на которую. Я согласилась, и mm -hmm. у нас тоже получилась очень хорошая композиция, неплохой видеоряд, и я считаю, что эта работа тоже достойная. Но чтобы э, вот так как сейчас мне звенят, э, там не, некоторые исполнители предлагают дуэтную историю, это нужно прожить, эту историю нужно прочувствовать. Для этого должна быть определенная песня. Если песня рождается, ты понимаешь, что она дуэтная, в любом случае всегда найдется человек, который это может быть простой человек, вот, просто с улицы, Наверное, не обязательно артист. Повторится это... та же ситуация, о которой ты говорила насчет преподавателя. Если он тебе будет симпатичен, да. то почему нет? Да, да? Почему? Да, Кстати, как ты относишься? Можешь прокомментировать опять-таки к Мэтру к Поплавскому? А, он сказал, что, вы знаете, говорите и пишите обо мне все, что хотите, главное, фамилию не перепутайте. А тебе очень много говорят, пишут. Ты как относишься к этому? Прекрасно. Фамилию, самое главное, чтобы не перепутали, ну, да? У нас такое, такая емкая фамилия, что, что? Я не перепутаешь. Перепутать можно, это уже надо так ненавидеть, да, уже до такой степени. Свет, и под занавес. Тебя редко можно в последнее время найти в Киеве и что там таить даже в пределах Украины. География твоей концертной деятельности уже давно разрослась за пределы Говорит, Украины. как знаток. Далеко, да, я об этом знаю. Есть планы какие-то, не значит ли это, что ты уже в принципе смотришь в другую сторону, пока еще не знаю куда, может быть России, может быть даже дальше и. Есть какие-то уже, может быть, идеи по этому поводу? 12 числа у нас концерт в Кристалл Холле, 13 в Москве, 14 в Самаре. Ну вот, вот и, и, и поехали. И гадалки не ходи. А, я считаю, что артист, который находится в движении, это счастливый артист. Горизонты должны расширяться. Мы должны расти и свое творчество показывать не только в, определенной, в определенных условиях, на определенной территории, а идти дальше, и это любопытно. Сейчас у нас был концерт в Риге. Мы вернулись в в полном восторге, потому что это был сольный концерт в, э, и в Таллине, и там еще пару городов присутствовало. И я считаю, что то, когда ты едешь в машине в другой стране, абсолютно тебе не, неизведанно, и слышишь свою песню по радиостанции, и просишь водителя, а вы не могли поставить погромче, потому что ты понимаешь, что нет. А есть разница для тебя, вот как артиста, когда на концерт приходят люди, которые тебя уже знают, слушают твои альбомы, покупают их, приходят как твои фанаты, и люди, для которых, ну, ты, возможно, новая Артист, вот я имею в виду там где-то за пределами Украины. Это сложнее, безусловно, потому что есть определенная привычка, которая срабатывает. Ты выходишь на сцену, ты должен чувствовать себя ну, королевой. Uh -huh. А когда ты приезжаешь э, в то место, где тебя мало знают, Чувствуешь будем себя говорить начинающим артистом, артистом, да? Да. Но в этом есть своя прелесть, потому что тебя да, вновь включается кнопочка зарабатывать. Бам. Слушай, недавно у нас была артистка, я задавал вопрос, но вопрос я задавал ей памятуя о тебе. Я сейчас тебе объясню. Я спросил, что будет, если, допустим, у тебя будет какая-то техническая заминка, да, что-то будет не работать, что-то будет не так, кто-то будет не уменяем. Что ты сделаешь? Да, заплатишь деньги, отменишь концерт, будешь выкручиваться, скал будет выкручиваться. Но я это за вопрос задавал, памятуя о тебе. Правда ли говорят, что Светлана Лобода, если там кто-то плохо светит, плохо, плохо крутит, она подойдет, даже вплоть до того, что заплатит своего кармана, но все будет на, на, на стоит даже больше. Ну, это же Поцентов. видно по моим видеоработам, по моим выступлениям. Я максималист, да, это правда, и я считаю, что моя работа должна быть сделана на самом высшем уровне. Я считаю, что человек любой человек, который занимается тем или иным делом, он должен делать это лучше всех. Если у него это не получается делать лучше всех, лучше заниматься чем-то иным. Трудоголик, красивая есть, женщина, есть. счастливая мама. Светлана Бада, которая завтра вас всех приглашает к себе на концерт. Сегодня была у нас в программе Гутен Морген. Да, друзья, запомните, как она выглядит, потому что такое случается нечасто. Мы надеемся, что ты побалуешь нас еще своим вниманием. Я Тебе вас удачи очень, завтра. Очень жду. Мы обязательно придем. Спасибо, да, спасибо огромное, что проснулась. Батушечка спасибо. напугала вас по поводу того, как света выглядит. Только относительно того, что на концерте она будет совсем другая. Ну вы ее узнаете без куда. Она будет с гитарой. Она будет с гитарой. Все. Спасибо большое, что была с сегодня. Пока, спасибо, спасибо большое.